Небольшой перекур на болоте. Проехал первый ручей. Очень много воды у ручья, и вот так в болоте едешь. Все в воде практически. Тут хоть комаров, мошки не так много. Ветер обдувает, и покомфортнее посидеть можно. Вот по такому болоту каракат вообще просто прекрасно идет. Отлично. Даже в окна такие заезжал с трясиной. Тихонечко в натяг идешь, и нормально. Болото все в воде. Ноги просто прилипают. Если сейчас по болоту вот так идти, пешком с рюкзаком, это я еще пустой сейчас хожу. А если будет вес за плечами, то идти несколько раз сложнее, тяжелее. Но я бы не сказал, что колеса спущены прям в лепешку. Лепешки нету. Можно еще спустить. Это без камерки, обдирыша. И то довольно-таки нормально идет каракат. Но если, конечно, загрузить килограмм 200, то будет уже проблематично. В принципе, я иду не такой уж огруженный, 60-70 килограмм это немного. Друзья, всем привет! Наконец-то добрался до избы. Сегодня такая необычная поездка. Решил прокатиться до сюда на каракате. Испытать его, попробовать вообще. Дорогу посмотреть как. Слава богу, все нормально. Доехал. Привез лодку с мотором. Лодка у меня здесь была еще оставлена с апреля месяца. Я по последнему снегу, по последнему льду, можно сказать, завозил и повесил ее сюда на дерево, чтобы потом летом приходить, рыбачить здесь. Не думал, что сюда приеду на каракате. Сходить за водой, посмотреть, как там плотина бобровая. Но судя по ручью, который я переезжал на каракате, уровень воды не такой большой. Фу, мошки сколько поднимается, когда голову наклоняешь вниз. Поднялась крупная мошка под вечер. Я когда подъехал к избе и чувствую запах какой-то тухлятины, знаете, неприятный такой запах. И не мог никак понять, чего, ну где вообще пахнет. Вроде у избы все нормально,
Все чисто. А сейчас по тропе иду. Ветер как раз оттуда на избу тянет. Мертвый бобр лежит. Я пока расследование не проводил, по какой причине он умер. Мошки поменьше стало у костра, от дыма невозможно. Очень высокая влажность, жарко. Даже в этой штуке хочется ходить в футболке. Сейчас у костра посижу, вроде не кусает сильно. Рубаху, не рубаху, а футболку вот так вот порвал здесь. Когда ехал, за сучок зацепился. Ну, когда из караката выходил, там за дерево зацепился, порвал футболку. Ладно, это мелочи. Надо, конечно, просушить мне сапоги. Насквозь все сырое. Я потому что, когда первый ручей переезжал, пошел проверять. Там на бревнышко встал, оно у меня кувырк, и я почти по пояс вот так вот в ручей искупался. Вот такой будет у меня ужин. Вермишель быстрого приготовления, банка говядины, огурец привез из дома, хлеб, заварил чаю. Есть буду на улице, так как в избушке, как в бане, жарко, сохнут сапоги, носки, стельки. Сейчас все это высохнет, и как раз потом к вечеру изба снова остынет, и можно уже будет спать. В принципе, топить сейчас ни к чему. На улице тепло. Здесь у костра нормально, мошки нету, комаров тоже нету. Мошка, кстати, куда-то подевалась. Не раз уже замечаю, что она вылетает по определенным часам. Вечер. Вылетела, погрызла и улетела куда-то, исчезла. То есть потом опять где-то бывает улетает. Сейчас пообедаю, поужинаю вернее, и надо накачать лодку, подготовить мотор, завести его вообще, попробовать. Снасти все собрать, на водоем выплыть. Как-то так. Если бы я знал, что сюда приеду на каракате и привезу лодку с мотором, я бы, конечно, зимой эту лодку не стал бы привозить, которая висит у меня на дереве. Есть охота, целый день ничего не ел.
Лодка готова, собрана. Все подготавливаю. Сейчас соберу спиннинг. Взял в эту поездку кружки на щуку. Вот такие вот. 5 штук. Хочу попробовать. Если, конечно, поймаю живца. А с живцом здесь проблемы. Ну, посмотрим. Может быть, будет такой окушок хотя бы средний попадаться. Можно будет наживить и оставить. Кружки оснащены не то, что их будут по озеру носить, а они снизу груз, а сверху уже чуть повыше. Там на стопорах можно регулировать высоту от дна, и там уже будет живец плавать. То есть она будет стоять на месте. Так, вопрос, что ставить сюда? В том году, сколько раз я сюда приезжал, всегда работала Рудра 130 в естественной расцветке, как сорожка такого цвета, серебристая. Отлично, пока у меня щука ее не откусила в том году, хотя стоял поводок. Поставлю Max Quad 115 вот в такой расцветке. Попробуем его. Ну а там по обстоятельствам посмотрим. Вообще есть резина, есть кренки глубокие, поглубже, есть вертушки. То есть, ну, здесь если рыба будет клевать, то будет клевать на, можно сказать, на все подряд. А если не будет, так и не будет. Ничего с этим не поделаешь. Железо есть в небольшом количестве. Ну, как-то так. Больше ничего такого нет сверхъестественного. Так, сейчас поводок поставлю. В этом сезоне еще не заводил его. Не знаю, заведется, не заведется. Попробуем. Так. Какой хороший умывальник попался. В последнее время это редкость. Вообще ни капельки даже не течет. Отлично, все плотненько. Вот как налил, так он и стоит. Я его еще привез в марте. Хотел установить на дверь в избушке. И тазик еще такой же алюминиевый есть. Руки мыть, умываться. Так что показывает время 6 часов вечера. На самом деле уже 10. Садится батарейка. Установил вот такую вот сетку, полог по-другому. Все, тут уже гвоздей навбивал. Сюда вот ее натяну и буду спать под ней. Классная вещь, вообще обалденная в избушках. Раньше на сенокосах такие ставили, марлевые были полога, жили. Так что друзья, всем доброе утро. На озере туман. Время 4 часа утра. Лето кончилось. 8 градусов тепла. Дует северо-западный ветер. Попробую здесь, на глубине где-то 4-5 метров. Ну, где в основном зимой ловится окунь. Попал вот такой окушок небольшой. Грамм, наверное, 150. На вертушку.
На воблер ни в какую. Пробую заряжать кружок. Вот груз, а вот на поводке живец. Все, заплавал. Вертушку опустил до дна и начал поднимать, так как глубоко, и где-то сразу же он почти схватил. Окунь есть тут, он надо может быть время или не знаю, привередливый, короче, он тут. Все, на дно опустил. Чуть-чуть подмотаю. Все, один кружок стоит, готово. Есть. Ух ты, хороший был. Первый окунь, нормальный такой, попал на вертушку, подъехал в другое место. Кружок у меня вот здесь стоит, чуть-чуть подальше. Раза, наверное, с 10-го все-таки схватил. Хорошие окуни. Отличные. Ни на что не хотят клевать, кроме как на вертушку. Сменил уже 5-е место и больше ни поклевки. Как вначале поймал, там 4 или 5 окуней, и все. Вот такая вот, друзья, рыбалка. Поймал я 6 окуней сегодня за утро и больше поклевки не видел. Одного окуня наживил на кружок, оставил на живца, и 5 окуней взял на уху. Вот если бы я выехал сейчас на рыбалку, скорее всего, что я остался бы без ухи, ничего не поймал. Так что не зря выехал пораньше. Ладно, завтракаю и ложусь отдыхать. Два паука в кружке. Не знаю, как они оказались. Ночью, наверное, заползли или спустились. Выпущу их на улицу. Пускай живут. О, все. Ух, там комаров сколько.
Вот и готов обед. Решил выехать, попробовать на этой лодке. В ней как-то немножко себя покомфортнее чувствую и сидеть удобнее, чем на том байтботе, который у меня с мотором. Подъехал к кружку, он сработан, перевернулся. Вот сейчас надо к нему подъехать и посмотреть, может что-то попало. Живца стянуло. Вот такой кусок травы попал. Окуня нету. Ё-моё! Вот такие вот водоросли наматывают. Есть первый окунь. Сейчас за вечер. Радость-то какая. С ума сойти. Взял все-таки на вертушку. На Blue Fox. 3-й номер. Оранжевый. Лодка что ли где-то подтекает днище немножко. Вода он скапливается. Не сильно, но где-то есть. Надо будет посмотреть. Потом подъеду когда. Есть еще один. Самой лодки. Попал на резину, на твистер, на джиголовку. Но не с первого раза. Раз, наверное, 10 пришлось кинуть. Есть. Ступенькой попробовал, подкидываю, опускаю, подкидываю, опускаю, схватил. Оп. О. Есть. Где-то есть дырочка в лодке, она у меня вся заклеена, переклеена. Это с того озера я привозил, в свое время ее порвал медведь, я заклеивал. Где-то немножко дырочка где-то есть, ну сильно не течет, в принципе ездить можно, рыбачить. Так что ладно, идем готовить рыбу, надо что-то кушать.
Ну а потом по обстоятельствам. Может быть, еще съезжу. Спать я что-то не очень хочется. Я сегодня днем выспался. Считай, днем поспал. Потом ближе к вечеру еще покемарил, полежал. Почистил, сходил днем еще дорогу здесь под каракат. Некоторые кусты вырубил. Ну и лодку вот накачал. Короче, тут так позанимался днем. Поэтому ладно. Потом, наверное, к вечеру или завтра утром, либо попозже, уже может быть часам где-нибудь 12, поеду на этой лодке. Потому что на веслах грести против ветра как бы так себе удовольствие. Парусность большая. Я вот так вот его в сковородке положил с луком, посолил, почистил у него кое-как чешую. Не шкуру снимал, а я именно чешую, клёск вот этот почистил. Он еще, который посвежее, окунь так более-менее нормально чистится. Которые самые первые были пойманы, ну, самого некрупного добрал. Он присох весь, и утки прилетели. Тяжело чистится. День сегодня стоял солнечный, не лучшее время, конечно, для рыбалки. Пробуем половить ночью. Вообще, чтобы рыба заклевала, надо смена погоды. Уже сразу же есть. Окушок, кстати, небольшой. Сейчас, наверное, поставлю сразу здесь на живца кружок. Такой вот окушок. Как раз само то. Вот это окуняга был. Ух ты, вот это лапать! Хороший ночной окунь. Вся джиголовка во рту. Уже хороший окунь. Тот еще крупнее был, который сорвался до этого. Думал, сейчас клев начнется крупного окуня, но не тут-то было. Два поймал хороших и все, на джиг. Сейчас сменил 3 вертушки, ни поклевки. Вообще как отрезало, не клюет. И вот в этой траве был всплеск неплохой щуки. Сейчас попробую туда подъехать и, может быть, на поппер вдоль травы попробовать покидать. Есть щука. Ой, зацепилась так слабенько как. Сейчас уйдет.
Есть. Килограммчика 1,5, наверное, не больше. Отличный экземпляр. Все, я на избе. Замерз весь. На улице 8 градусов. Кушать буду здесь. Печку топить не буду. В принципе, в избе нормально тепло. На улице холодно, конечно. Вот. Сейчас, если затоплю, то долго будет она потом остывать. Будет жарко. А сейчас такая комфортная температура. Сейчас покушаю и ложусь спать. Время 10 минут 3-го. Рыбу я, которую вечером готовил, я ее не ел. И вот сейчас пришел. Ну-ка, иди отсюда. Холодец, желе, вот оно. Вся вот эта водичка замерзла. Сейчас перекушу. Подогрею чайник на плитке газовой и буду ложиться отдыхать. Поймал где-то с 11 часов, с 11 или с полдвенадцатого, я уж не помню. Но вот за 2,5 часа я поймал 3 окуня и 1 щуку. Вот такая вот рыбалка. Поставил 1 кружок еще. Окушок маленький попал. Друзья, всем добрый день. Я уже съездил, снял кружки, ничего не попало. Живец целый, я его отпустил. Половил на спиннинг, наверное, полчаса в том месте. И вот здесь, где вчера окунь клевал, ни одной поклевки совершенно. Все перепробовал, вертушки, резину, ступенькой резину пробовал, джигом. Бесполезно. Притащил уже лодку сюда к каракату. Сейчас все собираюсь и, короче, выезжаю домой. Пока туда-сюда дорога. Сейчас еще лодку эту сдувать. Пока все соберу. Ту лодку оставлю накачанную там на берегу озера. Ничего с ней не будет. Оставлю якорь от этой лодки. Ну и все. В избушке уже все прибрал. Все подмел. Навел порядок. Помыл посуду. Короче, небольшой запас продуктов оставлен. Дров тут навалом. Если мало ли для кого-то что-то. Рыбу вчера я подсолил, прибрал. Ну, там немного, наверное, окуней 15 и щучка. И все. Это увезу домой. Так что все. Всем пока. Всем удачи. Берегите друг друга. Всем здоровья. И до новых встреч.